От відкривай, гаманець, так? Дивісь, оце що в мене є, так? по-українськи. От і mm -hmm. у мене що є, так? І є, є... демарківська каточка, на яку я надіявся, от mm -hmm. надіявся що я в, лю... в будь-який момент по-українськи -по -по можу прийти і зняти гроші. До цього, часу, до цього часу все так і було. Хто зробив так, що вдруг нічого не ні з того, да, банк-демарк розвалився, зарплату, пенсію, все перечисляє в банк демарк. Накопичення все Де ділося. Якщо у мене 25 гривень у кармані, ну що мені завтра робити? Так? так от і стоїть, на роботі загрудки хватали, переводьте зарплату в Демарк, в Демарк, в Демарк. Перевели. Ну, пішов на пенсію, теж сказали, Де Марк, Де Марк, Де Марк, ну Де Марк, переводи перевод, пенсію, все. всі накоплення, на які мене били, були. Я не знаю, що з ними зараз робити. Як довго вже ця черга взагалі? Чотири часи? По п'ять вже деякі, так? Де? Скільки взагалі зараз от банкоматів Де Марку зараз в Чернігові в такій облозі стоять? А є, оце один. А один? За свій банкоматів. А Денк тільки працює? Так. Да. Ага. И по 300 гризис, его дают. у тебя здесь зарплата, у тебя здесь сбережения. Что у тебя? Мамина очень? зарплата. Мамина, зарплата. Мамина зарплата. Мама тебя как самого крепкого отправила сюда. Да, потому что мама на жаре уже и так задолбалась. Сколько, как ты долго? долго ты уже вообще здесь находишься? Без 15,5. Это, грубо говоря, уже... 4,5 четыре с половиной часа. 4,5 часа да. Туда. Это Я прошел уже конец. И вот еще передо мной 50 человек. это уже, грубо говоря, 15 минут 9 вечера. Ну, ты знаешь, что там выдают пока по 300 рублей, по крайней знаю, мере? Знаю, знаю, но лучше 300, чем ничего. Ну, а об... есть известный юмор. Сколько выдают в Демарке? 300. Ну, на концовочке все знаем. Сначала говорили, что вроде как приват-банк Коломойского выявлял желание как-то его банкротить. Потом сказали, что ТЭЦ Черниговская ушла с этого банка, приличную базу потерял финансовую. Потом а просто говорили, что, возможно, кому-то, интересно разрушить этот Минтаж банк конкурентов. Да, вот. Ну, просто социальные сети на эту тему очень хорошо работают. Вот. Те же всякие паблики, там, в стиле типичный Чернигов и тому подобное. Вот. И народ не от балдыш комментирует. Одни говорят, деньги будут, другие говорят, деньги не будут. И тут не угадаешь. Объявление висит он, все думаю, видели и вы покажете это дело. Вот, 8 числа повесили. Вот, деньги будут, все дадим, все. Далее. Мы видим, как они дали. Люди стоят еще с утра, кое-как были суммы по разным отделениям города. Мы вот, уже после 11-12 часов всех отправили в известном направлении. Вот, и все, говоря, в этом известном направлении уже стоят несколько часов.